На них хорошо. Это нужно коротко, мы у нас короткие такие плиты. Угу. Хорошо, хорошо. Представьтесь, пожалуйста. Бурлакова Валентина Максимовна. Откуда вы приехали? Из Сумской области город Шостка. Какой у вас был взял? Лимфолейкоз. Угу. В каком году поставили? В восьмом. Еще. Значит, мы мне случайно позвонила кума, сказала, что газета вот попробую такое лечение. Вот, в общем, безвыходное положение было, поэтому мы решились. Вот мы сюда позвонили, нам когда прислали кассету, вот в нас появилась надежда и мы заказали первый курс. Вот, значит результаты э, самочувствие стало лучшим. Э, давление у меня нормализовалось, потому что оно меня очень мучило. Мое заболевание склонно к тому, что жар меня очень бросало. Вот эти приступы прошли. Вот. Ну, анализы э, меня радуют то, что они стоят на месте, они не растут, лимфоли... лимфоциты. Вот. И я вот чувствую себя человеком после принятия двух курсов. И у меня это было такое расстройство, когда мы позвонили, сказали, что не будет бионормалина. Вот был такой тупик, и вдруг вот э, только